Почему может появляться скрип при торможении на автомобилях Volvo? Меня зовут Дмитрий, здесь все о ремонте и обслуживании автомобилей. Первая причина, по которой это может происходить, это некачественные запчасти, которые были установлены на автомобиль. Второе, где чаще всего заблуждается владелец автомобиля, он пробегает к первому пункту, это некачественные запчасти, но не учитывает уже повышенный износ тормозного диска. Возьмем ситуацию, у клиента изношены передние тормозные диски, имеется большая выработка, но от замены тормозных дисков он отказался, поставил новые тормозные колодки. Что в этот момент происходит? При торможении край тормозного диска, он касается за тормозную колодку. Тем самым создает тот самый противный скрип. Вместо того, чтобы поменять и диски, и колодки, клиент ездит с этим, мучается и грешит на плохую запчасть. Третья причина – это попадание пыли, грязи между колодкой и диском. Это происходит крайне редко, также создает неприятный звук. Подписывайтесь на наш канал, записывайтесь на ремонт и обслуживание автомобилей Volvo.